Здравствуйте, сегодня я покажу вам, как открыть пиво в лесу. И я называю это адаптацией. Одну секунду. Фейл и фейл, блядь. Это не фейл. Это не фейл. Нужно найти удачный сучок, чтобы открыть рубинового гуся. Изи нахуй. Пожалуйста. Сильно, ебать? Сильно нахуй. Комментарий, блядь, ваш. Это было жестоко. Я бы до такого не додумался.